Всем привет! Вот, сегодня буду показывать, как разжечь огонь, костер в сыром лесу. Уже третьи сутки идет дождь, лес весь мокрый, промок, сухих дров почти нету. Что значит почти? Вообще нету. Что мне нужно для того, чтобы разжечь огонь здесь? Ну, сначала я собираю вот живницу, сосен, вот этот вот белый клей. Насобираю так, как можно больше, потому что он горит даже и в сыром виде. Итак, вы сами все видите. Вот живница, она горит, даже в сыром виде. Доски сухие я пообрывал прям с дерева, вот. Состругал с них всю эту кожуру, всю кору, для того, чтобы она лучше разгорелась, потому что кора была сырая. И вот, если распалить живницу, она довольно долго горит. И мне остается только подкладывать вот эти вот обструганные сухие доски, чтобы они разгорались. В дальнейшем, когда костер побольше будет, можно просто по краям выкладывать дрова и сушить их таким образом. Ну вот, даже если вот уже как третий день идет дождь и все в лесу полностью сырое, всегда на еловых можно найти живницу для того, чтобы разжечь костер. Ну вот, в принципе, это и все, да. Поэтому всем пока.